Всем привет! Сегодня я с вами Кира. Хай, хай, с вами Кира Вай. Сегодня... А, точно. Сегодня мы с вами... Я вам расскажу, какие у меня есть украшения. У меня вот такая красивая шкатулочка. Перевернулась, переверну, я делаю. Вот такая красивая шкатулочка. У нее есть красивые драгоценности, которые я вам сегодня вам покажу. Это не все драгоценности, потому что у меня есть совсем другие. Но это часть их. Первая моя любимая драгоценность это вот такой классный браслетик. Я вам его показываю, потому что он прелесть. Браслетик прелесть. С таким удобным э -э открытием. Вот таким, видите? Оп, и таким же открытием. Вот, видите? Вот такое открытие. Так, а вот такое классное открытие. Очень классное. Мне нравится. Ну и это первая вещь. А потом... Это вот такой прелестный кулончик, тоже очень моя любимая вещь. Подарил мне ее мальчик, вот он такой, типа вот такого плана. Видите, это вот такой кулон, очень классный, мне подарил, типа, честно, Марта мне нравится, очень прелестный, такой красивый сексапильный, ну классный, в общем классный. Блин, до сноу надо было вырезать. Так, вот такие. Классные сережки. Такие классные сережки мне подарил мальчик Юра. Очень красивые, очень мил. такие няшечки. Муняшки Вот кстати мне идут. Мне идя. Да, такие классные, такие милашки Это прелесть. Еще вот такой конфетка. Подойди. Прикол. Выходи за меня замуж, Кира. О да, я за тебя выхожу. Я вышла вот Такое старинное кольцо. Очень красивое. Мне кажется, очень классная, мне думаю, что вам нравится. Смотрите, смотрите, улыбайтесь ему. И а, вот такой тоже очень... Это золотое кольцо, но очень старинное, но мне очень дорого, потому что это у моей бабушки, она мне его подарила, но очень классное, мне кажется. Но очень такое... очень красивое, очень прелестное, мне кажется... Очень такое, очень классно. Нельзя сказать, что она плохая. Вот, вот такая просто классная фигурка, она мне была. Не знаю, почему она вот, Я снова ее написала. Потом... Вот, вот такая м -м, красивая брошка кошечка. Смотрите. Значит, давайте. Кошкин двойник. ча они такие... Тюм-тюм-тюм! Тю. Это любовь! Сердце, радости печали И... а, ну, реально, Классно, да? Ну да, она классная. Вот такой зв... бомбезный браслет. называется Звезды. Звездочки, мы летаем! А там Зворовский тайник звездочки. Все, звездочки напали на звездочки. Очень красивый, так это браслет, блин, не бусы э -э -э. А, вот еще вот очень такой красивый тоже браслетик. Вам покажу его. Вот и с такими камешками. Тоже очень классно. Очень и последнее, то ну, что это загадка. Как вы думаете? Что вот это? что это? Правильно, правильно, ребята это, конечно же, кто знает, наверное, это закладка, вот такая и Ну, на этом видео было приятно, пока! Ну, тогда, в следующем видео смотрите, а! точно, ну следующее мое видео или предыдущее видео видео новости, оно очень смешное, так что э, советую вам его посмотреть или не смотреть. Э, для меня это реально стыд потому что это, это по мое первое видео, и мне было очень смешно по реальному, очень смешно. и я следующее видео называется, да, наз господи, как оно называется? <laughs> оно называется, подписывайтесь на мой канал, нет, оно называется не оно называется, короче Дальше видео называется Как вы отходите от радости свой день рождения. У ба, ба, все было классно. Я вас люблю. Подписывайтесь на мой главный канал. Класс.